У Вагабунду представлено живопис, як його характеризують тепер постмедійний живопис, який виникає з впливу фотографії на теперішнє середовище митців. І коли десь інколи може здаватися, що композиція, колорит стають не такими важливими, а важливішим стає. Жест художника відчуження від малярського такого руху пензликом. Роботи, наскільки я розумію, зроблені за допомогою трафарета акрилом на полотні. Для Івано-Франківська мені здається, що це таке своєрідне відкриття. У нас ніхто подібними засобами не оперує. І тому співпраця цих двох міст, і, я думаю, породить якісь рано чи пізно певні результати. І, хотелось, чтобы эта выставка под конец года вызвала резонанс э, среди гостей нашего места, и жителей нашего места, которые интересуются современным искусством. Я да даже называю выставкой, а не проектом, потому что нет какого-то конкретного нарратива, вот как бы объединяющего все работы, какого-то посыла. Тут все очень разное, объединено, наверное, внешней эстетикой, и периодом. Потому что вот я последние годы делаю, работаю над живописью, которую я называю «Сумрачная серия». то что действительно все уходит в такой сумрак, монохромные, жухлые краски, и постепенно уходит такая живописная непосредственность. То есть увеличивается дистанция между мной и Произведением. И в связи с этим, вот эта техника э, такого трафарета, когда уходит мазок, хотя я даже резку трафаретов воспринимаю в каком-то смысле тоже как своеобразные мазки, да, которые показывают почек художника, но тем не менее увеличивается какая-то дистанция. А мне в, по каким-то разным причинам, это такая совокупность причин, сейчас очень, наверное, нужна такая дистанция. Как-то хочется отодвинуться от всего, но тем не менее творить тем не менее хочется. А тут много разных работ это и портреты, потому что я все равно люблю изображать человека. У меня это все равно остается, наверное, самым главным объектом изображения. Тут есть такая экзистенция на холсте, где какие-то очень, с одной стороны, оторванные, отвлеченные от действительности образы, но вместе с тем они наполнены таким, может быть, отчасти наивным, может быть, отчасти даже китчевым таким символизмом плакатным, который вот, тем не менее, вот, выражают в таком <laughs> полупоэтическом виде какие-то вот такие импульсы, которые в воздухе вокруг меня летают. А так, конечно, это все очень разобщенное. Какие-то работы это только вот сейчас прямо за несколько дней до выставки были сделаны, как бы в стол. Какие-то были уже в каких-то проектах участвовали. То есть все очень-очень разное. Вот у меня это, кстати, тоже интересный опыт, потому что в Одессе как-то тесно становится, не, либо как-то вакуум какой-то появляется, либо дефицит действительно пространства, где можно выставляться. Притом мне сейчас чем дальше, тем больше хочется находить пространство с каким-то особым бэкграундом таким, то есть где что-то особенное выставлялось или не выставлялось, то есть чтобы вот как-то работы по-другому зазвучали, что ли. И поэтому вот такой вот резкий рывок совершенно в другую плоскость, в, другую, в другой район страны, мне в этом что-то очень такое... Приятно. Есть. Приятно еще то, что я тут не был задействован в разрезке, в экспозиции, что я пришел и сразу увидел экспозицию, которая мне очень понравилась. То есть я бы, наверное, тоже примерно так и развесил. И здесь, наверное, тоже вот поддержка вот этой дистанции, что я как бы и, и не участвую в этом, и отдален от своих работ. То есть в этом как бы есть определенная для меня прелесть такая. И да, но это какая-то новая площадка. Одесса все-таки мне я от нее подпитываюсь бесконечно, перманентно как позитивом, так и негативом. Но как-то вот даже и не понимаю, особенно где где там можно себя что-ли выставить сейчас.